Приглашаю вас в премиальный корейский ресторан, где вы сможете насладиться аутентичной кухней, разнообразными блюдами, а также стильным интерьером. Закуска панча подается каждому гостю абсолютно бесплатно, а суп юкидян – это говяжий бульон с папоротником и крахмалистой лапшой, который подается с рисом. Нам он очень понравился, особенно для тех, кто любит остренькое. Также попробовать стоит свинину тидикалиби, она подается с листьями салата, чесноком и вкусным соусом, мы остались от нее в восторге. Еще мы брали палтуса, посмотрите, какие у них все огромнейшие порции. Ну и, конечно же, обязательно стоит попробовать эту сладкую корейскую курочку. А место называется The Bon. Сохраняй и подписывайся.